Дикобраз – настоящий мастер самообороны в мире животных. Его тело покрыто острыми иголками, и это не просто защита, это настоящее оружие. Когда враг приближается, дикобраз поднимает свои иглы и будто говорит: «Попробуй, подойди». Интересно, что он не умеет стрелять иголками, но они так легко отделяются, что любое прикосновение, и противник уже весь в шипах. Маленький, но с ним никто не шутит. Этот крошечный герой – настоящий природный охранник со встроенной системой безопасности. Даже крупные хищники стараются держаться подальше. Если тебе понравилось видео, ставь лайк и подписывайся на канал, впереди еще много интересных животных.